соловьев прямо послав нахрен Трампа и его администрацию. Ну выступает с, с, в прямом смысле этого слова, а, там, Бессент или как. Вот этого же зовут Бессент, да, Бессент. Да пошел он. Пропагандистка скобеева молюен нович червони линии для Кремля. Для нас красная линия в самом деле то обстоятельство, через которое мы перешагнуть не способны и все что в любом количестве все то что окажется на территории Украины будет являться иностранным контингентом станет для России законной целью. А Брайтка Семенян молится Богу за свое выживание. Пару часов назад я вийшла з наркоза, і все дальніше, исключительно в руках господа. На него і буду уповати. Про це все розкажу вам. Я, Анастасія Норіцина, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Дональд Трамп насерували телефонний розговор з Путіном в ближайше несколько днів. Президент США вновь заявил, что он намерен добиться урегулирования украинской войны и дал понять, он готов перейти ко второму этапу санкций против Москвы. Что из себя представляет первый этап, Трамп не пояснил. При этом ни сроков, ни деталей он вообще ничего не озвучил. Но как рассказал глава американского Минфина Бессон в пятницу, Трамп обсуждал введение вторичных санкций против покупателей российской нефти и газа с главой Еврокомиссии Урсулой фон дер Ляйен. Ну, то есть речь не о том, чтобы наказать Москву, речь о том, чтобы наказать союзников Путина. Вашингтон готов действовать, но исключительно в связке с Брюсселем. Новий ультиматум від Вашингтона, але поки без конкретних дій. Сполучені Штати заявили, що готові нарешті посилити тиск на Росію, але за однієї умови лише якщо це ж зробить і Європа, яка на думку штатів має обкласти митами Китай та Індію. Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери пішли за нами, сказав міністр фінансів США Скотт Бесент в інтерв'ю телеканалу NBC News. За словами Трампівського чиновника, подальші тарифи та санкції щодо тих країн, які купують російську нафту, приведуть путінську економіку до повного краху. Насправді бесен правий, і реакція Соловйова на його слова це доводить. Вот Кременчукский, Крюковский железнодорожный мост. Почему-то опять работа автомобильным параллельно. Значит, добить надо. Вообще надо все добивать. Понятно, что а, сейчас мы же видим, как нацисты дают, обсуждают, и они дадут все дальнобойное, но назовет они его произведенным на Украине. Но будем мы опять там рассегачивать очередной завод, заниматься нашей системой ПВО. Но выступает в прямом смысле этого слова а, там. Бессент или как он там. И начинает говорить, что вот вопрос, что рухнет первым. Российская экономика, после как мы ведем все санкции, или украинская армия. Почему-то считаешь, что если нам сейчас ведут все возможные санкции, мы сядем за стол переговоров. Да мы просто ядерным оружием тогда жахнем и все. Вот этого же зовут Бессент, да, Бес -энд. Да пошел он. Ого, Владимир Адольфович взагалі не стримує себя у зварненнях до американцев. Та ще й до чиновників із адміністрації Дональда Трампа можливо їм варто показати це відео, щоб ті санкції нарешті запрацювали. Але що важливо, ця заява міністра фінансів пролунала за кілька годин після того, як Путін масовано атакував Україну рекордною кількістю дронів та ракет за весь час повномасштабної війни. Тоді у Києві загинули три людини було пошкоджено будівлю Кабміну. Зараз же пропагандисты закликают добытые. Что происходит? Почему мы до сих пор не уничтожили, не стерли с лица земли Киев? Ах, мы не такие. Поэтому они будут убивать наших детей. А мы будем смотреть, как весь мир в ужасе от того, что ракета ПВО попала по верхнему этажу здания правительства. Когда их беспилотники? начали по сити, по правительственным зданиям, когда их беспилотники атаковали Кремль. Мир аплодировал. А мы переживаем так. Да жаль, что не наша ракета жахнула и не уничтожила ки***е, матери всю эту банковую. Жаль, что это ракета ПВО. А не то, что должно было бы значить. За... И плохо, что это произошло Ночью, в субботу, на воскресенья, ані в рабочее время, когда террористы находятся у себя и планируют очередную атаку против нашей страны, чтобы убивать наших женщин и детей. И, возможно, до Трампа нарешті дійшло, що з цими терористами потрібно закінчувати. І не випадково він говорить про Європу, яка своїми закупками російського газу та нафти продовжує фінансувати путінську війну. Вже цього тижня делегація ЄС прибуде до Вашингтона для переговорів із американськими колегами та обговорення спільних кроків раніше глава Єврокомісії Урсула фондрляїн обговорювала обмеження проти Росії із віце-президентом Ді Венсом. Ну а після Дональд Трамп підтвердив, що настав час посилити санкції. Ви готові до второму етапу санкцій проти Росії або проти Путіна. Да, я готов. В Вашингтон едет делегация европейцев. Еще накануне приехал спецпредставитель Евросоюза по санкциям Дэвид О'Салливан. Кто еще пересечет Атлантический океан, пока доподлинно неизвестно. Обсуждать с Трампом европейцы собрались новые санкции против России. Брюссель на днях объявит о 19-м пакете Хочуть, щоб к пакету присидіні Вашингтон. у Кремлі на цю ініціативу відреагували різко. Глава МЗС Росії Сергій Лавров виступив із жорсткими погрозами та заявив, що колективний захід не на тих напав, сподіваючись послабити Росію санкціями. А от рот Путіна Пісков заявив, що ніякі санкції не зупинять РФ. І взагалі вони вже мовляв до всіх цих обмежень адаптувались. Санкції це та повестка дня, которая старательно, старательно поддерживают во главе угла, в первую очередь, конечно, киевский режим и также европейские страны. И, конечно же, они делают все возможное, чтобы вовлечь Вашингтон в свою орбиту и навязать эти санкции. Это беспрецедентное количество санкций, которое было введено против нашей страны за последние можно сказать, уже почти четыре года, уже четыре года, никакого эффекта не возымели. И они оказались абсолютно бесполезными с точки зрения оказания давления на Россию. Россия последовательно идет по пути Достижение тех целей, которые были поставлены. Россия последовательно придерживается точки зрения, неоднократно озвученной главой нашего государства, о том, что для нас было бы предпочтительным достигать наши цели и обеспечивать нашу безопасность политико-дипломатическими методами. Но в то время, когда это невозможно из-за отсутствия взаимности со стороны европейских государств, со стороны киевского режима, мы продолжаем специальную военную операцию. И э, никакие санкции э, не смогут э, заставить э, Российскую Федерацию изменить э, вот эту последовательную позицию. Зараз європейський союз розглядає можливість запровадження нових санкцій проти низки російських банків та енергетичних компаній. Але сполучені штати наполягають на вторинних обмеженнях саме проти покупців російської нафти, зокрема Індії та Китаю. Дональд Трамп сам вже подвоїв тарифи щодо Делі до 50%. Тепер же чекає цього від Європи, звісно, ці санкції наносять нам ущерб, але Очевидно, очевидно, що потенціал. атаки именно на российскую экономику, он уже исчерпан, и все основные санкции против российской экономики непосредственно, напрямую, они уже применили. То есть все, весь там практически креатив, он уже в 18 пакетах содержится. Ну да, можно там, не знаю, надавить на Венгрию, на Словакию, заставить их согласиться с тем, чтобы прекратить, например, поставки по южной ветке дружбы. Речь уже идет о том, что они могут по, по логике Трампа применить санкции в отношении стран, которые покупают российские энергосители и ввести против них тарифы, Класс. так как это делают Соединенные Штаты, как, как это сделал Трамп против Индии. Но вы понимаете, что на самом деле для европейцев это очень серьезный шаг и очень опасный. Если будут введены вот эти вторичные санкции, это, это, это серьезный шаг. Посмотрим, как бы хватит ли трезвости европейцам или нет. Отрезать себя от Китая? Но они же не могут этого сделать. Ну тогда физически. действительно, по сути дела, мы будем свидетелями начала новой экономической эры, когда, собственно, и Индия и Китай осознают, что эти рынки теряются, и, и с этими людьми просто невозможно ни о чем договариваться. Потому что э, все, нет правил, нет правил с ними бессмысленно выстраивать какие-то сложные отношения, строить великий торговый путь в Европу, потому что все закончится какими-нибудь политическими играми, санкциями, тарифами. Вот это самое страшное, что могут сделать европейцы, и что уже делает Трамп. Але Дональд Трамп схоже вкрай незадоволений урядами словаччини та Угорщини, які продовжують купувати російську нафту і таким чином фінансувати війну. До речі, Орбан зараз фактично займає проросійську позицію і навіть цього не приховує. Послухайте, що він сказав про українські території. европейцы сегодня элегантно говорят о гарантиях безопасности но гарантия безопасности на самом деле означает раздел украины первый шаг уже сделан потому что запад принял существование российской зоны вопрос только в том будет ли это помимо крыма две области 4 5 или 6 областей но уже не идет речи о том что такой зоны не существует российская зона уже создана она охватывает примерно 20 процентов украины это уже прошлое об этом почти не спорят спор идет о том на каком расстоянии от границы российской зоны зоны появится демилитаризованная зона. 40 километров, 50, 100, 200. Мы не знаем, это сейчас обсуждается. Это будет вторая зона. Итог раздела Украины – российская зона. Демилитаризованная зона и, наконец, западная зона. О контурах и условиях которой мы пока не можем сказать ничего определенного. Но уже видно, что Украина превращается в территорию из трех зон. Це пряме підігравання Кремлю, який так і хоче повпливати на єдність Європи та зупинити підтримку України. Ви знаєте, я хотів би звернути увагу на дуже характерний, требуючий самого пристального внимания претензій, які країни Європи вже зараз обозначили по території бувшої України. Дуже характерно це не просто інформаційний брос, фейк. На самом деле здесь раскрывается вот такая природа, механизм функционирования Европы, который всегда хочет есть и который всегда не хватает еды. Вы знаете, кульминация СВО приближается. Даже наиболее оптимистично настроенным врагам России понятно, что Россия своих целей в СВО достигнет. И Россия уже контуры будущего мира обозначила. Еще. Вот эти заявки на отдельные регионы Украины четко показывают, что на самом деле независимая Украина друзьям Украины, так, так называем, не нужна. Нужна территория как источник полезных ископаемых и источник э, дешевой рабочей силы. Так, саме тому європейські партнери і погодились фінансувати Україну та закуповувати озброєння США для нашої армії, бо їм же виявляється, не потрібна наша незалежність. Ну, Це щоб ви ще раз багнули, яку маячню розповідають на російському зомбоящику. Ну І третє, єдина страна, яка, яка дійсно заінтересована в независимой мирній, розвиваючийся нейтральній Україні – це Росія, яка за це і бореться. Тобто, в принципі, якщо Україна хоче. остаться независимой, ее надо опираться именно на Россию. И, во всяком случае, учитывать интересы России и требования, которые Россия предлагает. Что касается с точки зрения стратегической, мы можем сохранить государственность Украины, но в том случае, если Украина будет сильной, нейтральной, мирной и не будет русофобской. Но ни в коем случае при любых раскладах мы не должны допустить присутствие иностранных войск на территории Украины. Но в этом смысле Путин не раз формулировал, что это неловко апеллировать к этому термину. Путин так не говорил, так сказать, в пересказе. Для нас красная линия, в самом деле, то обстоятельство, через которое мы перешагнуть не способны. И все, что в любом количестве, все то, что окажется на территории Украины, будет являться иностранным контингентом, станет для России законной целью. Путин сказал об этом в Китае. прилетел во и для непонятливых повторил. повторів. Росіяни терористи. Зараз своїми ударами вони демонструють власне визначення миру. Тому говорити з ними треба зовсім по-іншому. Тим паче, як сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, імперські плани російського диктатора Владіміра Путіна не обмежаться лише Україною. Навпаки, з неї все починається. Тож Європі та США варто діяти набагато швидше. Мы вообще понимаем, в какой ситуации мы находимся. Мы понимаем то, что, ну, ну все же понятно. Всем все понятно. Европа готовится к войне с нами. Это вдруг уступает Макрон и говорит, что он будет воевать с Россией и отправит контингент. Кого ты отправишь и куда? Мы убьем вас всех. Но при этом мы до сих пор не нанесли удары по территории Франции, по заводам, которые производят ракеты вглубь нашей территории, наносящие удары. Хотя у нас в доктрине уже это есть. Но мы ничего не делаем. Мы мягко к этому относимся. Немцы говорят, ну смотрите, ни французы, ни англичане не пострадали от того, что поставляют свое дальнобое оружие. Давайте Таурусы поставим. Да давайте превентивно уничтожим просто заводы германии Ой, давайте уже воевать а вот давайте воевать жестко страшно нам не, на не нужна их любовь хватит заигрывать нам нужен их страх вот давайте мы сначала победим а дальше мы проявим милосердие заботу будем с ложечки кормить Насправді тяжка і шкідлива робота у російських пропагандистів розпалювати ворожнечу та закликати до масових вбивств. Бо вони ж забувають, що карма і божа кара таки працюють. Якось така ж войовнича риторика лунала із вуст бобриїдки семенян. Ще вчора вона також кричала, що всі вороги Росії повинні здохнути. А сьогодні вона може померти сама. Я довго думала. Приходить, не приходите, приходить ли в эфир вообще больше? Вот я сижу с орденом, пришла, как на Кубани говорят, приперлась. У меня много государственных орденов, я никогда не ношу их публично. Мне одновременно и гордо, и неловко, когда я их получаю, потому что, конечно, когда 25 лет работаешь в системе, так или иначе, государственной власти, все время на виду, и это, в общем, не так сложно. Получить орден гораздо проще, чем какому-нибудь кочегару в Невинномыске или нянечке в Лабытнанге, которые, вероятно, своим самоотверженным трудом заслужили эти ордена ничуть не меньше, а может быть и больше, чем ты. Но это орден православный, а этого для меня дорогого стоит, что... Церковь обратила внимание, да, и вручал мне его вчера патриарх. И когда я была уже уверена, что я не приду завтра в эфир, и, наверное, никогда уже не приду в эфир, патриарх взял меня за руку и сказал мне, ты воин. И потому что он так мне сказал, я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочатся через телеграм-канал, сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду и должна подбодрить тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Киасаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяя ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция, как раз вот здесь, под этим орденом. У пропагандистки Семенян діагностували рак за даними джерел The Moscow Times, Маргарита має серйозні проблеми зі здоров'ям, і тепер через хворобу вона може залишити посаду головного редактора медіагрупи Росія сьогодні і телеканалу Раша Тодей» – одного із ключових інструментів кремлівської пропаганди, особливо за кордоном. У 2025 році на фінансування Арті було виділено понад 31 мільярд рублів. із федерального бюджету. Але, як бачите, ніякі гроші від хвороби її так і не врятували. Пару часов назад я вышла из наркоза и уже даже грызу шоколадку. Печатаю пока медленно и криво, простите. Спасибо всем, кто переживал и молился. Я вас тоже очень люблю и ценю. Все дальнейшее исключительно в руках Господа. На Него и буду уповать. Мы також на Него будем уповать. Але взагалі я рекомендую іншим пропагандистам звернути увагу, яка біда спіткала сім'ю Маргарити Семенян. Бо нагадаю, що її чоловік, Тигран Кеосаян уже 9 місяців перебуває у комі без покращення стану. А тепер ще й сама Марго зі страшною хворобою. Тож не піддавайтесь ворожій пропаганді. дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Нріцина. Побачимось!